Дорогие мои подписчики, я обращаюсь сейчас к тем, кто купил билеты на мой концерт в городе Саратов. Концерт не состоится не по причине непроданных билетов, не по моей болезни. Концерт по банальной причине отменяется, потому что организаторы концерта в Саратове вовремя не купили билеты с сообщением Волгоград-Саратов. Когда они пошли покупать билеты, в кассе осталось всего 2 купе, коллектив 11 человек. Следовательно, мы просто не поместились все на 8 мест. Я дико сожалею и надеюсь, что, может быть, в следующем году мы с вами обязательно увидимся. Простите меня, хоть я ни в чем и не виновата. С уважением, Милявская, которая очень любит Саратов и всех зрителей. Остальные концерты, согласно расписанию, состоятся.